Програма Тема Дня на українському радіо Дніпро. Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське Радіо Дніпро. в ефірі. Програма Тема дня в студії ведуча Світлана Огнівенко. Мешканка Дніпра Анна Щукіна розповіла у соцмережах про те, що її сина намагався виманити на вулицю невідомий чоловік. За її словами, він зателефонував хлопчику від імені тата і. Тихо повідомив, що потрапив в аварію. Він наполегливо прохав хлопчика не говорити мамі, а відкрити двері і вийти на двір. Після того, як дитина поклала слухавку, невідомий знову зателефонував і попрохав про допомогу. За словами сина Ани Щукіної, він бачив білий автобус, який стояв навпроти будинку. Про це Анна Щукіна повідомила у Фейсбук-групі події Одинківки. Чому діти можуть стати жертвою такого шахрайства і як навчити дитину не спілкуватися з незнайомими? Про це ми сьогодні. Говоримо з психологом Андрієм Кнобилем. Він з нами сьогодні на скайп зв'язку. Отже, пане Андрію, чому діти можуть стати жертвою такого злочину і як вберегти дитину від такої небезпеки? Якщо ми говоримо о грабітелях, якщо ми говоримо о ворах, о преступниках, таких. достаточно со стажем. Это вообще-то господа, которые обладают определенным опытом в этом. У них есть определенные техники, они что-то знают в этом, они что-то в этом понимают. То есть они умеют это делать. Вот как бы и вот эти все техники, они тоже дают свои результаты у этих преступников. То есть это изначально э, мысли как бы, к размышлению для родителей. То есть, ведутся ли беседы с ребенком на эти темы? Да, ведутся ли какие-то, может быть, мероприятия для того, чтобы ребенок понимал, что как бы, вот уже прошли те времена, когда э, вот эта вот помощь, да, помогать старшим нужно, нужно их уважать. То есть, да, раньше это было неплохо, когда на углу на каждом углу красный стоял, э, но есть другой момент, что сейчас э, этим пользуются вот так называемые нарушители, преступники, э, педофилы, воры и так далее, грабители и так далее. То есть давайте будем размышлять в той стороне, что что не в ту сторону, что не дает родитель ребенку, что ребенок может найти у другого незнакомого человека. Тут важно отметить, если мы будем рассматривать вопрос педофилии то очень часто педофилы, которые подходят к детям, да, которые завлекают их, это всевозможные способы. Конфетки, собачки, подходи, давай пообщаемся, различные эти все вещи. Вот, то они вообще-то искренне, на своих, искренне в своих намерениях. То есть действительно этот педофил, этому мальчику или девочке, он действительно может, может, он способен предоставить такую ласку, ну естественно на своем уровне ласку, эм, я не буду говорить о любви, вряд ли, ласку и теплоту он может предоставить и дети это чувствуют до определенного возраста, при этом как созреют уже станут достаточно взрослыми личностями, чтобы больше размышлять, естественно ребенок это будет чувствовать и он почувствует, да этому человеку можно доверять, он, он честный, он добрый и вот таким вот образом ребенок его оценивает. То есть и тут, значит, вопрос: почему ребенок нашел это в этом дяде, а не, в, допустим, в своем папе или в своей маме? Поэтому изначально нужно с детьми до того, как вообще поднимать даже тему о том, что не надо общаться с незнакомцами, не надо там подходить к ним, выстраивать определенные правила, изначально нужно понять, что в семье должна быть соответствующая атмосфера. Должна быть атмосфера любви, понимания, доверия. Вот это слово, оно очень сильное, доверие в семье. То есть дети, они не всегда будут до трех лет такими, как мама, мама, папа, папа. Нет, это, это будет не всегда. Наступит момент, вот буквально лет в шесть, в семь наступает такой момент, когда вот ребенок познал мир с помощью мамы и папы. И интересно, что же там за окном, что там без мамы, без папы. И вот уже в этот период атмосфера становится просто невероятно важна. То есть атмосфера дома, доверие, недоверие, это все сыграет в определенной ситуации роль. Это во всех ситуациях в жизни вообще сыграет роль. Но вот в этой конкретно, в контексте нашей темы, это сыграет решающую роль. Конкретно атмосфера в доме. Расскажите нам, з какого віку с дитиною уже пора говорить про незнакомых людей? как правило, лучше этот, эти разговоры, внедрение этих правил начинать уже с того момента, когда ребенок выходит гулять сам, когда он уже, даже если это у вас на виду, если это под окном у родителя, вот, э, в любом случае, уже эти э, мероприятия, уже их можно проводить. То есть прививать ребенку э, понимание того, что есть мама, есть папа, ну, бабушка, дедушка, там, братик, сестра, у кого как. Вот, а все остальные – это незнакомцы. То есть это незнакомые люди. Это люди, которых я не знаю. Ну, то есть, допустим, я вот как папа, у меня двое детей. То есть э, если я не знаю человека, мой ребенок его не знает подавно. То есть он не может его просто знать. Вот. Поэтому как только вы готовы отпустить своего ребенка гулять самостоятельно на улицу, уже можно начинать прививать определенные правила. Расскажите нам детальнее, что это за правила. Изначально, когда уже вот, ребенок вырос в этой атмосфере, о которой я говорил раньше, доверие и так далее, периодически, опять же, не зацикливаясь на тему, потому что зацикленный родитель – это фанатик, вот, а, изначально прививать такие как минимальные, то есть вот, ты, вот этот дядя или вот эта тетя, я его не знаю, а ты знаешь? Нет, не знаю, ответит ребенок. То есть ну вот нам же от него ничего не нужно. Нет, то есть это вот такой вот минимальный вот на прогулке с ребенком Мы идем вместе гуляем, это вообще минимальный самое минимальное начало еще которое можно начать, как только ребенок начал разговаривать вообще. То есть ты его знаешь, тетя может что нужна? Нет. Ну все, то есть у ребенка уже начинает формироваться такое понимание того, что... Ага. существуют незнакомые люди. То есть изначально с самого раннего возраста ребенку нужно понимать, что существуют незнакомые люди. Да, прививать ребенку доверие к миру, доверие к другим людям, это, это важное качество. То есть открытость, искренность, это все хорошо, это все важно. Но важно еще понимать, что не весь мир, не все люди такие доброжелательные, такие добрые, как... как как бы хотелось бы, наверное. Вот. Поэтому с самого раннего возраста минимальные беседы, они уже должны быть с этого возраста. Якщо незнайомий дорослий звернувся до дитини з проханням допомогти, показати дорогу, позичити гроші на проїзд, піднести сумку і так далі, як повинна реагувати дитина і як діяти, якщо дитину намагалися викрасти? Нам розповідає Олександра Ященко, інспектор з ювенальної превенції Дніпровського відділу поліції головного управління національної поліції у Дніпропетровській області? Дорослі завдяки тому що вони вже є особами, які розуміють свої дії, тому не повинні просити та не просять будь-якої допомоги у дітей. Вони за необхідністю завжди звертатимуться до дорослих. Тому ми повинні пояснювати своїм дітям про те, що кожний дорослий до нього не звертатиметься, скоріш за все. Тому ви повинні надати таку інформацію, що єдиний доступний, максимально природний спосіб, у разі виникшої небезпеки. Спеки для дитини це е, видати гучний звук, тобто е, кричати, що роблять діти в той момент, коли відчувають тривогу чи небезпеку. Вони е, плачуть, звуть батьків, і це нормально. Проте яку жахливу помилку роблять часто наші батьки, дорослі вони забороняють дітям кричати у нашій країні. Якось повело, що забороняється всюди і завжди. Тому кожен день, коли дитина чує фрази «не кричи, не кричи, чого «чего-то розкричався», і в певний момент дитина відключається. Тобто вона розуміє, що їй заборонено кричати. Це дійсно можливо заважає в деяких випадках дорослого. Це стомлює батьків. Проте дитина у ситуації, яка виникла небезпечна, вона просто дитина, і вона повинна голосно закричати для того, щоб привернути увагу. Якщо, як уберегти дитину від викрадення, ви маєте вибрати для дитини як яскравий одяг, це підвищить ймовірність того, що дитину швидко знайдуть серед людей. Тобто, ви у супермаркеті. Маркіті можете загубити, і а якщо дитина ваша буде вдягнута дуже яскрава, ви скоріш за все знайдете її швидше. А завжди тримати потрібно дитину в полі зору. Дитина завжди має йти перед вами, а не позаду вас. Ви повинні тримати дитину за руку. І якщо дитина дуже маленька, чим міцніше ви її тримаєте, а не вона у вас, тим краще. В транспорт потрібно заходити водночас, щоб дитина заходила раніше за вас. І старайтесь заходити на передні двері в транспорті, і потрібно навчити дитину кричати Мама або тато, коли вона вас не бачить. Поганим і злим може бути абсолютно будь-яка людина, дитина, підліток, жінка, бабуся і дідусь. Якщо е, ми розуміємо, що бабуся це завжди добра жінка. Як дорослі люди це розуміємо, що можемо відрізнити нормальну людину, а інколи навіть дорослі люди не можуть цього зробити. Тому дитині дуже важко робити це в силу свого віку, тому маємо роз'яснити, що до будь-якої дорослої людини не потрібно підходити, відповідати і на якісь її питання. Поради досить прості, проте вони мають колі сім'ї обговорені, і дитина має знати, що якщо що якась небезпека, вона має кричати. Або якщо вона десь загубилась, вона може підійти до службовця, до охоронців у супермаркеті, до продавців і попросити зателефонувати до поліції чи до батьків. Якщо є змога зателефонувати самостійно при винчій небезпеці, то дитина має зателефонувати до батьків, повідомити про ситуацію, яка склалася. Якщо дитина розуміє, що виникла якась загроза її життю або здоров'ю, якщо, наприклад, переслідує автомобіль, пропонує щось зробити. Робити або сісти до авто, дитина має можливість, вона зобов'язана телефонувати на 102 та попередити про те, що в неї виникла необхідність допомоги про те, що їй потрібно зараз важливо сказати саме адресу. Ну не чітку адресу, хоча б місце, де знаходиться дитина, чітко повідомити працівникам операторам на 102. Тоді якомога швидше наряд патрульної поліції вийде і надасть допомогу. Ймовірні злочинці будуть затримані якнайскоріше. Пане Андрію, ви послухали коментар. Хочеться, щоб ви прокоментували слова пані Олександре саме про те, що батьки роблять помилку, коли забороняють дитині кричати. Я абсолютно согласен с тем, что детям, опять же, запрещать кричать, запрещать общаться громко. Ну, не то, что нельзя. Да, есть места, где это неуместно. Но извините меня, когда я слышу, что вот, допустим, мама, папа говорит на ком-то празднике, он говорит, Ть -ть -ть, не кричи, не кричи, тихо. Ну, как бы это не совсем. То есть, вот в этот момент как бы родитель не задумывается над тем, что когда-нибудь способность нормально, конкретно заорать может спа спасти человеку жизнь. И между прочим, эта тема касается не только э, детей. Есть вот э, сколько ситуаций с женщинами, да, на которых нападают, что она в этом переулке уже там почти уже все случилось в плане нападения и так далее. Она «помогите, помогите, помогите». Ну, то есть она такая леди. Вместо того, чтобы конкретно заорать на всю улицу, чтобы все мужики этого района услышали и помогли ей. То есть да, это очень дельное замечание, что запрещать детям кричать, это эм, должно быть уместным. То есть запрет, он должен быть уместным. Запрещать кричать детям на улице, это неуместно. То есть детская площадка, она для того как бы и создана, чтобы дети там гуляли, веселились, играли. И если эта игра связана с криком и громким общением, то ну, наша задача как родителей не совать туда нос. Нас туда не звали, нам не предлагали играть с ними. Поэтому дети вот, должны уметь кричать, им нужно уметь кричать. Ну, хорошенько кричать. Отже, ми чуємо багато рекомендацій психологів і, трен і тренерів з безпеки? Наші колеги з телеканалів UA Полтава, UA Суми проводили такий експеримент. Вони ну, брали маму з сином. Мама перед прогулянкою сину казала: іди гуляй, тільки не спілкуйся з незнайомцями. Журналістка під, під видом незнайомої підійшла до хлопчика, сказала: Пішли, я тобі покажу котика, і він одразу за нею пішов. От, скажіть, будь ласка, чому так від? бываются и на что дети наибольше, так бы моволь, ведуться попри все забороны батьків. Начну с вот этой ситуации с парнем, с которым провели эксперимент. Тут интересный нюанс есть. Вот в детстве, допустим, да, вот мы отпускаем, почему дети лазят по деревьям? Почему не вылазят на гаражи? Вот Кто додумался, вылазит на гараж? На дерево. Вот у нас во дворах. Вот выходит, выводит мама ребенка на улицу и говорит, вот гуляй спокойно, но на дерево не вылазь. И что происходит в психике ребенка? То есть ему изначально нужно представить, что он вылез на это дерево, угу. а потом себе запретить это делать. То есть изначально ребенок представляет, что он уже на этом дереве. А потом ему нужно провести определенное внутреннее усилие для того, чтобы это себе запретить. Точно так же и в этой ситуации. То есть тут не перед тем, как ребенок выходит на улицу, а нужно говорить ребенку, что там не общайся с незнакомыми и так далее, а это вот как предыдущий спикер, вот тренер говорила, что э, изначально как бы лучше до этого это все делать в игровой форме, не в игровой форме проводить беседы, то есть. Это должно быть как правило, а не как запрет. И в принципе не должно быть такой необходимости говорить ребенку перед прогулкой, не подходи к незнакомцам. И это касается всего. Не э, власть на деревья, не бегай по гаражам и так далее, и так далее. Это касается всего. Ребенок должен это знать еще до того, как он пойдет гулять. А не вот он уже стоит обутый, одетый перед выходом на улицу. И тут ему мама говорит, ты знаешь, не общайся с незнакомцами. Ой, это что, можно со всеми общаться, получается? Такая мысль у ребенка сразу. И запретить, и вот представьте себе ситуацию, ту, о которой я говорил ранее, и подходит вот этот вот искренний, добрый, ласковый, добрый мужичок вот к этому ребенку, и в этой всей ситуации тепло, тепла и ласки, которые он предлагает этому ребенку, ему нужно запретить себе с ним общаться. Это очень тяжело. То есть тут вопрос не в том, на что ведется, а какая последовательность со стороны родителя сделана ошибочно. То есть ведется, опять же, я могу ответить, э -э, с самого начала то, о чем говорил. Эти люди, они могут делать это искренне. Это изначально не запреты, не э -э предостережения перед прогулкой, а все это должно проводиться в семье до того, как ребенок выйдет из дома. Чтобы не было вот этой ситуации, что ребенок представил, что оказывается, что что-то можно вот сделать, э, там, делать по наводке родителя. Вот. Э, на что дети ведутся наичастейше? На помощь. Да. Это самое распространенное, на что может э, повлиять. Э, так выразиться, повестись ребенок. То есть это может быть, вот если мы посмотрим так на среднестатистических преступников данной сферы, это люди уже такие, которые перешагнули средний возраст. Это уже, и как и можно так вот, даже будучи взрослым человеком, прикинуть, да, как бы этому человеку вообще-то можно чем-то помочь. Да, как бы там что-то поддержать, понести, занести, закинуть, перекинуть. Вот, то есть э, на это больше всего на помощь. То есть э, вот ребенок воспит, чаще всего мы как воспитываем детей там родителям помогать, да, помоги бабушке, помоги и вот это вот помоги, помоги, помоги у него как бы уже как как климо на нем помощник. То есть вот, и вот эта похвала еще ты же мой помощничек. Вот и это и это в какой-то момент может тоже сыграть такую роль, как бы вот ребенок пошел вот, вот сейчас помогу и я буду помощничком. Я буду помощником, я молодец. Вот. И вот он идет и, естественно, имеем, что имеем. То есть вот на помощь, да. Если окреслить головни правила коротко и ясно. Коротко и ясно. У взрослых, первое. У взрослых не может быть дел к маленьким детям. Это первое. Второе. Поддерживаю игровую форму. Объяснять, показывать, что есть как бы такие люди, которые вообще-то нам от них ничего не нужно. Не тебе, не, не им от нас ничего не нужно, а нам от них ничего не нужно. Вот, вот эти правила. Также я хотел бы добавить одну коротенькую рекомендацию для родителей. Эти сценки даже можно разыгрывать дома, на улице. Пожалуйста, тренируйте детей орать, вести себя определенным образом, когда кто-то чрезмерно пытается уделить внимание вашим детям. Перший чоловік, кому, котрому придеться защитіти свою доч або сина, буде не папа і мама, буде сам ребенка. Нагадаю, це була програма Тема дня ми сьогодні говорили про те, чому діти можуть стати жертвою шахраїв та як навчити дитину не спілкуватися з незнайомими. І з нами на скайп зв'язку був психолог Андрій Кнобель. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко. На все добре вам. Програма. Тема дня на украинском радио Днепро.